YouTube. Приветствую вас, товарищи рыболовы. Хочу вам предоставить видео о своих приманках, которые я приобрел в январе 2016 года. Прежде всего хочу сказать, что приобрел я вот такой вот воблер Depps Balisong 130 SP вот, в цвете 35. Давайте его вскроем и посмотрим. Вот. Воблер довольно-таки большой, 130 миллиметров. Довольно-таки шумящий. Крючки очень едкие такие. Вот. Раскрашен он под окушка. Вот. Имеется система дальнего заброса. Покрашен, конечно, он классно, такая на ощупь такие прорисовки чешуи, жаберных крышечек. Вот. Характерный киль для балисонгов. Вот такой вот цвет, такой вот воблерочек. Ничего хочу сказать, что приобрел я также от компании Duo Realis Jerkbait 100. Вот. Его характеристики: длина 100 мм, он является суспензором, 14,5 грамм, заглубление от 0,8 до 1,5 метров. Цвет D58. Давайте его вскроем, посмотрим, что это за воблерок. Цвет опять же такой вот под окушка. Вот вы видите. Вот воблер такой немного шумящий. Системы дальнего заброса нет. Очень мелкие крючочки, не крючочки, а шарики чувствуются там. Вот. Он опять же является джеркбейтом, как и Balisong. И приобрел я еще воблерок от компании Strike Pro Inquisitor 110 SP. Его характеристики: 110 мм, вес 16,2 грамма, заглубление от 0,8 до 1,5 метров. Цвет EG 193B. Ну, майтайгерчик такой. Вот он, такой красавец. Еле чуть-чуть слышно, где-то что-то шумит в нем. Система дальнего заброса присутствует. Очень советовали мне его рыболовы взять, как и все остальные воблера. Вот. Покраска его, как я говорил, уже майтайгерчик, то есть не бликует, а такая матовая. Вот. Красный пузик присутствует в нем. Так, чуть-чуть шумит. Вот. Но будем ждать сезона открытой воды. Будем пробовать ловить на эти воблера. Надеюсь, они нас будут радовать щучками. До встречи. Пока.